на данный момент сейчас пока живет в Киеве, на вот и они с Сережей э, собираются расписаться, а, вот, э, они уже там назначили какой-то там день а, росписи а, вот в дальнейшем они хотят э, получить такое еще дополнительное да благословение публичное, а, вот, как, как свидетельство от самого Бога через церковь а, вот э, и э, с ними если вы видели, да я скидывал в каждый раз мы проводили общение, вот. есть курс вопросов таких, вот, и я увидел действительно, что по вопросам они совпадают. Потому что бывают такое, знаете, иногда и скандалы, причем что вопросы, провоцируют тебя рассказать то, чего бы ты годами не рассказал. А тут люди были открыты, рассказывали, и таким образом они еще больше познакомились друг с другом и не перехотели быть вместе, <laughs> а, вот, для этого и были такие вопросы, да там, вот есть какие-то нюансы, но они не являются проблемами, как есть у каждого. <laughs> вот Сережа, он наш брат, вот, он крестился в церкви Христовой, ну и конечно он хотел жениться, и Господь вот дал ему Ингу, а Инга просила Бога, чтобы Господь <laughs> дал ей мужа, и он подарил Ей Сережу. Он, вот, он сначала где-то лазил, ходил, вот, принялся, чем занимался. И Господь его словил. Бог услышал молитвы, Инги. Они были, они не старые, правда. Но она говорит: уже я устала, да? Он, вот, вот как там в этом, там, они долго молились, а что в старости ответ был. Ну, вот, да. а, и вот ответ пришел. И Сережа, ответ на Господа Инги. И вообще, Господь спас его. И Инга, так как она переехала сейчас сюда в Киев, вот, и когда они уже поженятся, они уже будут официально жить вместе, то она становится частью церкви Христовой, членом церкви Христовой. Аллилуйя. Аминь. Аминь. А вот, поэтому вот так вот принимаем, как, как сказать, как, как два вместе, да, вот, и мы сейчас помолимся за то, что их Бог благословил, ихнюю роспись, ну, вот, и дальнейшие все события, и помолим и поблагодарим Бога за то, что он подарил нам сестру э, в Господе, и пусть, э, как сказать, да, вот, как она сказала, что вот он мне как брат, как сестра, и дай Бог, чтобы, э, да, там, это сейчас не угрожающе. по-разному все звучит. Дай Бог, чтобы э, вот всегда вы были, э, как вот кто там Павел говорит, найти себе да, сестру сестру, Господь, жену. сестру жену. Вот, потому что э, между тем, как она прежде очередь сестра твоя, потом законная жена. Обычно ты становишься жена, но она тебе таки не стала сестрой. Или, не стало, или он не стал братом. Вот. Но очень радостно, что вот они как-то так да, вот, видят друг друга на данный момент брат и сестру. Вот, а, да, да, да. Вот в духовной сфере. И они хотят быть вместе. Вы хотите же быть вместе, да? Давайте мы за них помолимся, встанем и поблагодарим Бога, что он соединяет пары отец небесный во имя иисуса христа господь мы благодарны тебе господь за то что ты находишь нас в этом мире отец спасаешь нас а еще и создаешь всеми господи создаешь пары, создаешь, Господь, из двух человек, одного нового человека. И это твоя вообще сфера, это, это ты такой, Господь, это ты этот механизм создал. И мы благодарны, что в этом механизме, Господи, участвует не мир, не участвует не дьявол, Господь, или наша плоть, участвуешь ты, и ты хозяин всему этого. Благослови, пожалуйста, Сережу и благослови Ингу, Господь. Спасибо тебе, Господь, за то, что ты, Господи, дал ему видеть друг друга. И спасибо, что у них есть желание стать частью, Господи, одного организма, одного тела. И стать частью общины, Господи, быть законом, законами мужем и женой. И мы просим тебя, Господь, благословляй их на это, Господь, и пусть Господи и на далее они будут, Господи, и, и братом, и сестрой, и мужем, и женой, Господь, и будут благословением, Господи, для нашей общей семьи, Господь. Мы, отец, благодарим тебя за это, и, и мы просим тебя, Господи, пусть ничего их не останавливает дальше идти, отец, вместе по жизни, и мы благодарны тебе, Господь, за то, что ты нам подарил, отец, Сережу и подарил нам сестру Ингу. Во имя Иисуса. Аминь. Давайте мы вас. Я вас. В лице всех. А потом после богослужения вас всех... все, хорошо. Все, хорошо. Все, хорошо. все. Все хорошо. В заключение я хотел бы сказать, что сегодня прозвучал вот первый псалом о том, что блаженный муж, который днем и ночью размышляет о добре и зле. У меня так и происходило в определенный момент жизни. И вот после крещения моего Господь начал как то вот во мне проявилось постоянно каждый день проявлялось что новое новое лишнее уходило новое приходило и это постоянное преображение каждый день и каждый день я молился вот как Стас сегодня проговорил что молитвы они должны быть не единичные а постоянные и я молился действительно каждый день молился за то чтобы Господь дал мне помощницу дал мне жену к этому процессу я еще подключал э, в группе общей в Байбере просил чтобы мы молились в общем братьями и сестрами и моя тетка, которая также верит в Бога, она, говорит, она мне сказала определенный момент. Она где-то ходит уже рядом и ждет тебя. И вот буквально прошло немножечко времени, и Господь... Увидел, где она ходит. Слава Иисусу Христу. Аминь. Аминь.